Сука, меня насреду. Да, я что пытался, чтобы было слабое грубое залажение. Старший рядок нажал. Вина! Вина!

Давайте разгрузимся. Да, давай. Давай, От имени народного депутата Александра Сергеевича Пономарева. Все-таки вы именно та защита для нас, которая обеспечивает нам покой здесь, в тылу, как мы сегодня говорим. А наша задача в тылу ⁇ обеспечить вас всем необходимым и оборудованием, и условиями жизни, службы, чтобы вы могли надежно защищать наши границы, нашей Родины, и быть уверенными, что в безопасности и живут в нормальных отношениях ваши близкие, что с ними все в порядке, что они здесь тоже внимательно ухожены, и за ними есть, как говорится, помощь. А вы, ребята... Действительно, наши герои бердянские. Вот такие простые парни, простые ребята, которые вчера занимался каждый своим трудом. Простым слесари, пекари, водители, милиционеры простые. Сегодня вы уже стали героями. Действительно, герои, которые защищают нас и которые обеспечивают нам покой в тылу. От всей души, от всего нашего бердянского рая Роснаба, от коллектива. Большое вам спасибо. Вы знаете тоже, что мы всегда рядом с вами, всегда помогаем вам и рады помогать дальше. Но дай Бог, чтобы это раньше всего кончилось и вы вернулись в нашей гражданской жизни. Спасибо, ребята. they right.